Меня просили задать этот вопрос с, некоторых, с нескольких районов Кировоградщины. Например, с Новоукраинского района поступил такой вопрос о том, что с введением нового налогового кодекса единщики не могут работать сейчас с юридическими лицами в плане возмещения НДС. Но и люди не могут зарегистрировать, стать плательщиками НДС, только потому, что чиновник налоговый решает, Выдавать ему свидетельство на сегодняшний день или не выдавать? Потому что в районах невыгодно содержать большую базу налогоплательщиков. Им выгодно содержать, скажем так, оставить в районе крупных плательщиков и не вводить новых. То есть люди не могут развивать свой бизнес. Я считаю, что это крайне несправедливо, на это стоит обратить внимание. И Зам, я когда я, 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 я говорил, что политическая партия реализует себя через своих избратников. Ну не надо ждать этого вопроса. Есть, условно говоря, если, допустим, просьба не имеет отношения к власти, то есть депутаты областного совета, 5 человек или 6, которые могут запросто пойти к Вериненко и уточнить, а потом сказать, прийти ко мне, Андрей Александрович, или там Константин Владимирович, ну или другие. И прийти и сказать, нет, там что-то не то. Будем прощаться, поверьте, что у меня нет никаких интересов, чтобы где-то на Украинке, на другом районе защитили предпринимателя. Зачем это мне Встретиться, новый начальник налоговый, нормальный молодой, мне кажется, нормальный руководитель. И определиться, и он где-то может быть не знает. Вот, вот таким образом давайте решать. И, и хорошо. хорошо мы э, без вопроса вот средства массовой информации, которые могут осветить, чтобы благодаря фронту змеи это зрели. Это хорошая тема. Пожалуйста, сделайте так, мы проверим, как работает. Хорошо? Да, а что-то хорошо. да. Тогда... Хорошо.